Хочу вас поприветствовать. В первую очередь буду разговаривать на нашем родном языке, на русском. Хочу, во-первых, поприветствовать вас всех. Во-вторых, поблагодарить организаторов форума. Мы в четвертый раз имеем возможность присутствовать здесь и обмениваться очень важными событиями, которые происходят в наших регионах. Хочу сказать, вспомнились мне на досуге, когда мы готовили этот ролик, вспомнили слова очень сильного человека, который нам когда-то, в том числе членов Национального совета, сказал следующие слова, что слышат в нашей стране только сильного. Это обозначает, что мы на сегодняшний день должны создавать условия, когда нас будут слышать. И отсюда же и появилось название то есть мы знаем, что основой этого фундамента был региональный форум, всеукраинский форум во Львове. И дальше на наше видение так сложилось, что мы подумали, что следующий этап успеха – это будет проведение региональных съездов, потому что основа – это сильно нужно эту основу продолжать. И в конце концов наша с вами такая обязанность, я считаю, что Национальный совет должен сегодня максимально включиться в тот процесс, чтобы провести, в итоге перейти на новый качественный уровень и провести всеукраинский съезд, э, как мы когда-то и намечали, в Киеве, э, в Палате Украина. Но сегодня я хочу показать вам, что такое первый съезд, как он проходил. Мы специально подготовили для вас ролик. Прошу, пожалуйста, внимание на экран. Yeah. you Власної сісту семде на заході були присутні голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з різних куточків Донеччини. на з'їзді був підписаний меморандум о частини такі перспективи у ОСМД. Донецкая область является лидером в Украине по темпам создания объединений с на квартирных домов. Такое заявление прозвучало на областном съезде ОСМД. Мероприятие состоялось впервые не только в регионе, но и в Украине. Область взяла на себя обязательство создать в ближайшее время пять с половиной тысяч кондоминиумов. Это знаковое событие не случайно происходит именно в Донецке. Именно в Донецкой области сегодня у нас наибольшее количество собственно объединений собственников многоквартирных домов, это почти 30% от общего количества таких объединений, существующих в Украине. ОСМД это та новая форма в жилищно-коммунальном хозяйстве, которая, на наш взгляд, позволит сделать это хозяйство более эффективным и э, наиболее приближено жителям, их потребностям. Создание ОСМД ⁇ одно из направлений реформирования жилищно-коммунальной отрасли Украины. Причем направление это достаточно проблемное. Далеко не везде у нас люди хотят создавать объединение совладельцев. Мы будем продолжать э, работу, которую мы с вами ведем по, будем говорить так, э, всем высказано было, особенно, будем говорить, на моем уровне чиновникам, чтобы в Донецкой области тот план, который мы брали на себя, это практически пять половиной тысяч объединений совладельцев, и мы пока еще его не выполняем, потому что, к сожалению, нет закона и никто в ОСНД ни в коем случае силовым путем никого не пытается приглашать втягивать. И вот то, что мы с вами наработали на сегодня, практически около 3000 тысяч ОСНД, которые существуют в Донецкой области они дают о себе знать. Несовершенство украинского законодательства – только одна из проблем, с которыми предстоит столкнуться объединением совладельцев. Как утверждают руководители ОСМД, не везде они находят общий язык с представителями местной власти. Без помощи государства это нереально. Государственная поддержка должна быть. Так же, как и со государственного бюджета должны поступать деньги на восстановление жилого фонда, с областного и с местных бюджетов. Сейчас очень большая проблема, это во многих городах непонимание данной программы на местном уровне, именно руководителями городов. Вот когда будет тесная связь и взаимопонимание, вот тогда наше реформирование жилищно-коммунального хозяйства, оно будет идти в нужном русле, и мы быстрее достигнем успехов. То есть быстрее наш жилой фонд, приведем порядок и будем жить так, как живут на Западе, и не будем рассказывать сказки, что там хорошо, а у нас плохо. Були присутні голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з різних куточків Донеччини. а Також представники Донецької обласної державної адміністрації та обласної ради саме останні відкрили перше в Україні з'їзд УСББ. Всі присутні визнають головна проблема сьогодні це аварійність житлового фонду, зношеність його комунікації та неякісний ремонт Жеками. Стих пітіння мільйона квадратних метрів, які є. Якщо брати е, в процентному шеї. то износ где-то около 65-68% это старый жилой фонд. И мы с вами это видим не просто, а наглядно ощущаем то, что центр-центров, а вот окраины, даже города Донецка, там уже видно, насколько он стар, особенно жилой фонд, который был на балансе предприятий и учреждений, которые были переданы в коммунальную собственность ситуацию. Одно из требований при создании ОСМД капитальный ремонт дома должен быть проведен за счет государства, иначе жильцы останутся один на один с изношенным и старым жилым фондом. Однако у государства не всегда хватает денег. Вместо этого мнением совладельцев предлагают брать льготные кредиты, то есть ремонтировать жилье за свой счет, но в кредит. Условия работы 3% годовых на 10 лет при этом э, дается отсрочка на год по погашению тела кредита и оплата. Э, по кредиту наступает с четвертого месяца после получения кредита, то есть исключительно благоприятное условия. Мы этот вопрос относим к категории катику... приоритетных и по нашему убеждению, в общем-то, это тот реальный механизм, который будет и стимулировать развитие с одной стороны, а с другой стороны, и обеспечивать нет финансовыми ресурсами на возвратной основе. Новый закон об ОСМД должен исправить ошибки старого законодательства, уверены в Министерстве ЖКХ. Однако непонятно, почему нельзя было сделать этого раньше. Вольф создается только с собой, к сожалению, мы видели достаточно много негативных примеров, когда к созданию группы присоединились лица, даже не проживающие в этих конкретных домах, занимая потом ключевую позицию, начинали учить людей, как, им жить в собственном доме. Много проблем у нас создавали застройщики, когда у нас построены дома, отсутствии совладельцев, то есть не, не было права правоставных документов на квартиры, создавалась из двух из трех лиц, потом появлялась управляющая компания, собственно, также от застройщика, с которым подписывался договор на 20-25 лет, после этого определялись взносы, Ну и сами понимаете, а потом еще устанавливали требования вступительный взнос за то, чтобы стать членом СГУК от 80 до 100 тысяч гривен. Ну, вполне сейчас выходные гривны. В законодательстве мы это все убираем и исключаем возможность требования потребления. Руководство центра отмечает главный ресурс, к которому предоставляет доступ организация информационный. Это общественная организация и единственная цель – Объединить, объединить председателей, объединить руководителей ОСНД для того, чтобы оказать помощь, практическую помощь да, и помощь в, быстрейшем формировании ОСНД в его области. Для розвитку ОСПБ создан ресурсный центр, который помогает развивать объединения, а также дает информационную, методичную и юридичну допомогу. задачи ресурсный центр видит помощь в создании ОСМД, но этим его деятельность не ограничивается. Среди его планов проведения обучения руководителей объединений, помощь в разработке и реализации энергосберегающих программ, представительские функции в органах власти. В рамках заходу було підписано меморандум про співробітництво між Донецькою обласною державною адміністрацією та ресурсним центром. Також було нагороджено почесними грамотами кращих голів ОСББ Донецької області. Серед них є і красна дничанка Олена Камчата. У її підпорядкуванні два ОСББ. Вона визнає, що це хороша альтернатива ЖЕКам, яка покращує життя людей. Жителі відять, що в домі діла. Самі на собранні пропонують, що делать в першу чергу кришу підвалів, там каналізацію. Ну, и проблем меньше. Два Оскара заносить. Я думаю, що ми вже побачили основну частину. Ну, я думаю, що минута нічого не зіграє, ролі роль. Ми домовлялися ми 12 хвилин, а ми вже майже дивимося, це чотири не 11.59. Щось не так воно йде. Вже в моєму часу більше часу пройшло, але... Я понимаю, что кино и немцы, это завтра интересно, а потом увидим, что будет дальше. По итогам съезда была принята резолюция. В ней участники обратились к президенту Украины с просьбой поддержать предложение о реформировании ЖКХ, законодательно урегулировать взаимоотношения в сфере предоставления коммунальных услуг, а также предоставить ОСНД права на возмещение льгот и субсидий. Я думаю, що ми можемо поплескати. Я думаю, гарний матеріал зроблений по результатах. Якщо будуть питання пізніше до Ігора Захаревича, то ми вже їх зможемо задати після в дискусійній частині. Зараз поки Одно, одно, одно приближення. Основа того, що був проведений цей сіст, для чого це діялося? Очень есть хорошая цель, чтобы прошло таких региональных съездов несколько в разных областях нашей страны. Это поспособствует тому, что мы сможем провести всеукраинский съезд в городе Киеве, и это будет, будем так говорить, завершение построения того фундамента, который начался 4 года назад в этом помещении. И тогда та власть, которая будет или сейчас есть, она будет нас слышать рядом.